Коми подвели рейтинг эффективности сел в участии проектов народного бюджета за 5 лет. Выявили лидеров и отстающих. Самыми активными оказались Усть-Цельма, Визинга, Усть-Кулом, Обьячево, Косла, Ношуль, Усть-Вым, Карткирос и Усагорск. А вот меньше всего проектов реализовали Земстан, Мадмос, Серегово и Вайвож. Почему не всегда на местах используют возможности, выясняла Анастасия Тюрнина. Это здание детского сада номер 2 села Обьячево благодаря народному бюджету обновилось в 2020 году. Здесь заменили все 49 окон. Теперь внутри тепло и светло, независимо от погоды. Когда местные выбирали проекты для участия в народном бюджете, именно за ремонт дошкольного учреждения проголосовало большинство. Во-первых, поменялся облик детского сада. Мы, видите, в центре находимся, на центральной улице. Потом очень поменялись группы. В группах стало светло, уютно, большие подоконники, что важно для предметно развивающей среды. И, конечно, самое главное – это тепло. Село Обьячево Прилузского района в лидерах среди поселений по числу реализованных проектов за 5 лет. Самыми же активными оказались жители села Усть-Цельма. В жизнь здесь воплотили 36 проектов. Чуть меньше у Визинги – 28. Мы просто выполняем свою работу. У всех равные шансы. Просто мы, наверное, немножко поактивнее были. Население, может быть, более, требовательнее. У них какие-то запросы, может быть, больше, чем у остальных. Благоустройство придомовых территорий, ремонт дорог, водопроводы. Не равнодушны к нашей истории, к нашим отцам и дедам. Мы, стучимся во все двери, которые не закрыты наглухо, где можно какую-то копеечку для благоустройства села. Не отстает и Усть-Кулом. Реализовали 27 проектов самой разной направленности. Обошлись они в 23 миллиона рублей. Деньги народного бюджета потратили, к примеру, на обустройство дороги в местечке Пепчурк. Здесь полным ходом идет возведение новых домов. Местные жители выступили с инициативой и собрали пакет документов, а специалисты администрации помогли написать проект и выдвинуть его на конкурсный отбор. На выделенные деньги отсыпали дорогу и протянули водопровод. Муниципалитет также не остался в стороне, и в рамках федеральной программы комплексного развития сельских территорий также выиграли они проект по строительству детской площадки в этом микрорайоне. Поэтому сейчас там будет инфраструктура и началось массовое строительство. Но, к сожалению, не все из муниципалитетов так активны. В поселке Земстан Усть-Куломского района могут похвастаться лишь 3 проектами. Роль главы сельского поселения очень важна для того, чтобы людей сподвигли на то, чтобы и обсуждать, и писать проекты, и участвовать в каких-то подготовительных, может быть, расчетах. Наверное, где-то не хватает, не дорабатывает администрация, возможно, где-то сама общественность Земстана не совсем понимает свою роль. Здесь надо работать, разговаривать, будем проводить собрания, встречаться, с тем, чтобы объяснить, что без активного участия жителей подобного рода проектов их просто на территории не будет. А они нужны сегодня, потому что очень разнообразные направления. По 3 проекта за все 5 лет и у Мадмоса Усть-Вымского района, и Серегова Кнешпогостского. Нет особой активности за 5 лет и в Вайвоже Сосногорского района. Не хватает, как отмечают там, похоже, грамотных специалистов, которые бы могли правильно внедриться в народный бюджет. В 2017 году был сделан ямочный ремонт на 2 улицах без снятия полотна, просто ямки залатали. И в 2021 году сделали площадку детскую возле дома детского творчества. Ошибки там все равно бывают в документах. Нет специалистов, может быть, такого классного, высокого уровня. Пока те, кто впереди планеты всей, шаг за шагом наводит порядок в своих поселениях, отстающие в 2022 году не подали ни одной заявки на участие в народном бюджете. Между тем, финансирование проектов из республиканского бюджета ежегодно увеличивается. Так, в этом году в числе победителей 505 народных предложений на общую сумму свыше 360 миллионов рублей. В 2023 и 2024 годах на эти цели предусмотрено еще 324,5 миллиона. Получить из общего пирога свой кусок еще есть время. Все, что нужно, до 20 июня провести собрание граждан, определиться с приоритетными проектами и заявиться на участие в конкурсе. Анастасия Тюрнина, телеканал Юрган.